пророк, саллаллаху алейхи вассалям, научил кому Абдуллаху Мас'уду, да? Сколько научил намаз, научил как сесть, как что читать, научили ему и чтение это атахиот. Вот это атахиот, который мы с вами читаем, да, это атахиот, который пророк, саллаллаху алейхи вассалям, научил Ибн Мас'уд. Это называется атахиот Ибн Мас'уд, что Ибн Мас'уд называется. Вот когда научили ему пророк, саллаллаху алейхи вассалям, и в этот момент говорили, если вот ты так делаешь, сидя, читаешь или не читаешь, когда сидишь, время, которое можно считать атахиот, ташахуд, когда вот это время пройдет, уже у тебя набор считается действительно. ومصيبه ذلك فهو سنة أطلق اسم السنة وهو واجبات. Кроме вот этот 6 фаз внутренний намаз, остальные все то, что есть, это является, что ваджиб и сунна. Здесь сунна сказано, понятие ваджиб. Остальные, что является ваджиб и сунна, то, что все внутри намаз есть. ففي هو واجبات كقراءة الفاتحة. Один из первых ваджиб внутри намаз это чтение фатиха. То есть Алхам читать это является что ваджиб. Мазхаб Аль-Рахматуллахи чтение фатиха, что говорит, является не фарз, ваджиб является. Вазам сураты райна. После чтения фатиха еще замли сура, да, добавить к фатиха еще один сура, это тоже является что ваджиб. Это другой ваджиб. ومراعاة الترتيب فيما شرع مكرر من الأفعال. Другой ваджиб мураат тартиб. То есть порядка должно быть во время чтения намаза. Ну, человек намерялся, не делал, такбир таким могу, да? Не получилось, руку делали, потом начинали мураат. Или суджуд делали, потом подниматься на руку. Нет, это уже беспорядок. То есть соблюдать порядка, назначенным определенным в исламе шариат, этого соблюдать является ваджиб. Является ваджиб. Что мы по порядку читаем намаз. И руку должно быть кираат на свои места, и руку, и сажда, и все должно по порядку выполняться. Соблюдение этого порядка является ваджиб. Если где-то нарушается, потом придется саждать. Другой ваджиб в намаз это что первый ка'да, когда например два раката читаешь, вот это после второго раката сесть является что ваджиб. Если кто-то пропускает, потом что ему придется. Первый ка'да является ваджиб. في القاعدة الأخيرة وقراءة التشهد في القاعدة الأخيرة. На последней ракаа, не знаю, да, сесть является фарз, 4 второй, 4 атахиот является что? Ваджиб. Вал-кунут фил-витр, то есть читать дуа кунут, если Аллаху инна наста'инука ва нa'буду, вот это является что? Ваджиб. Во время чтения кунут. Это является ваджиб. وتكبيرات العيدين. То есть такбир, которого ид праздничный намаз, который мы с вами говорим, что это тоже является ваджиб. Например, что когда намираешься, что выполнять праздничного намаза, такбир тахрима, субханаллах, потом первый ракат лишь раз поднимаем руку Аллаху и говорим, вот это такбирот является ваджиб. Это ваджиб. التكبيرات العيدان والجهر فيما يجهر فيه والوقوف فيما يخافت فيه والترتيب عليه سجدة سهر تابعة. Потом джахр, да, громко читать, те намазы, которые громко читаются. Утренний намаз, магриб намаз, вечерний намаз, да, еще намаз, то есть ночной намаз. Три намаз, что является 4 эти 3 намаз громко читать является ваджиб. Мы должны их громко читать. Когда джамуат читаем. Это касается, когда джамуат. Чтобы эти 3 намаз должно громко читать. А зухур и аср должно тихо читать. Джамуат. Да? Вот соблюдать это
где ты громко читать, где потише читать, не громко читать, соблюдать этот порядок является важным. Кто-то нарушает, из те воджибы, которые подчеркнули для вас, кто-то одного из этого воджиба нарушает. Как нарушается воджиб, например? Человек должен быть после второго раката ка'ада делать. Он не делал ка'ада, поднимался на третий ракат. Значит, оставил воджиб. Человек должен быть читать фатиха. Он не читал фатиха. Альхам не читал, внутри намаза. Это касается два первых раката намаза, не остальные ракаты. Вот это нарушение. Когда так происходит, человек должен что делать? Сажда. Когда сядет на последний ка'ада, тахиот читает, потом два сторону салом дает, два сажда делает, потом обратно сидит, еще читает тахиот, сами Аллаху барик махфирин, потом выйдет из намаза. Кто вот эти воджибы, которые мы подчеркнули для вас, нарушает, придется ему делать сажда сам. Итак, Аллах huwa сахих. Это что является сахих, что достоверно. А тасмият Аллаху. Есть еще вопрос тут, да? В шархе этих слова говорится, что, например, иногда случается, что такбирот нарушается. Например, да? Это часто в праздничный намаз такбири имам оставит или что такого случается. Вот в этот момент имам сажда не делает. Почему сажда не делает? Например, имам во время праздничного намаза такбир оставил. Потом вспоминался, что у него оставили такбир, не сказал такбир, не выполнял такбир. Имам, заканчивая намаз, сажда и сам не делает. Почему не делает? Потому что если здесь большее количество народа, если сажда делает, люди думают, что намаз заканчивается, потом несколько выйдет из намаза. Поэтому в таких случаях сажда не делается. Есть такой ривайат, надо делать, есть такой ривайат, который можно не делать. Большинство алимы у Ахли Сунна и Джамаат пришли на это, что можно не делать, потому что люди намаз испортят, не все соображают особенности намаза, как выполняется. И все относятся к понятиям, когда его два стороны сажда делают, еще не заканчивает намаза. Поэтому в таким случае есть сказано такого, что можно, если даже тут воджиб нарушался, сажда не делать. Такие моменты есть. Юшаруфи. لترك فوقه وإذا شرع في صلاة كبر للوطن وقال عليه الصلاة والسلام تحريمه تكبير وهو شرط عندنا وهو شرط الله حتى إن من حرم للقتل وإذا شرع في صلاة كبر когда человек хочет, что зайти в намаз, что такбир говорит Аллаху Акбар, говорит, потом станет на намаз на саф. ويرفع يديه مع تكبيره وهو سنة لأن النبي صلى الله عليه وسلم وصف عليه وهو باللفظ يشير إلى اشتراط المقارنة وهو المروي عن أبي يوسف والمروي عن قويين وأصح أن يرفع يديه أولا ثم يكبر فعله نفي الكبرياء عن غير الله والنفي مقدم على الإثبات ويرفع يديه حتى يعاضيه. То, другой, после вот этих воджибов, которые для вас сказали, что переходим на сунна. Что еще есть внутри намаз сунна? один из сунна, ويرفع يديه مع التكبير وهو сунна. То есть, поднимая руки مع التكبير. Когда мы Аллаху Акбар хочем сказать, в этот момент поднять руки является сунна. Сам Аллаху Акбар воджиб, поднимать руки является сунна. Некоторые не поднимают руки, некоторые не поднимают. Мазхаб Абу Ханифа рахматуллахи алейх поднимать руки говорит, что это является сунна. Этого надо делать. Кто не поднимает руки, да,
есть такое мнение, что Аллах Акбар есть, руки не поднимаются. Почему так делается? Потому что это один риваят есть от Али разиаллаху анху. Один риваят во время такбир можно не подниматься. Пророк так не делал. Потом еще от Али разиаллаху анху есть такой риваят. Поэтому поднимать руки во время такбир это является сунна. Ваху сунна. Ляна Наби алейхиссалам вазаб алейхи. Это пророк саллаллаху алейхи вассалам муазабат.